Доброй субботы, друзья, недоброй субботы, недруги. Старый матерый русофоб Стинг обратился к согражданам. Просит помогать бедным украинцам, которых истребляют злобные твари русские. Он, конечно, гениальный чувак, Александр Борисович Градский, да будет земля ему пухом. В понедельник была, кстати, годовщина его ухода, но песня совсем не о нем. Очень ценил Стинга, говорил мне, что тот просто гений, он с ним и общался как-то, и как музыкант его ценил. Но талант не облагораживает своего носителя, как мудро замечает Марина Лиско. Стинг просто мудила. Мудак и русофоб. Я помню, еще в 85-м году на своем дебютном альбоме он познакомил поклонников со своим тезисом про русских. Песня так и называлась «Russians», «Русские». И там был такой припев, что типа он надеется, что русские тоже любят своих детей. То есть мы такая мразь, такая вообще лишенная эмпатии нация, что мы даже детей не любим. А если любим, может быть, то только своих. Вот, так что, собственно, чего от него было ждать? Надо нам помнить свое место. Мы не на Западе. Мы на востоке, до скифа мы. Hello everybody, this is Sting, and it's winter here in England, but also in the Ukraine, where the Russian military are targeting the country's domestic power supply, making life unbearably cold and brutal for Ukrainian families. The fate of millions of people hangs in the balance, and they desperately need your help. Keeping them warm this winter may well be the most important battle of the war. The Renew Democracy Initiative is providing Ukrainian families with self-heating meals, mobile water filtration units, and sleeping bags that provide protection from sub-zero temperatures. Every dollar you donate will be matched up to $1 million. So this year, give the gift of warmth to Ukrainians. Go to rdi.org/warmth, rdi.org/warmth to learn more. Thank you.